Всем привет! Всем привет, ребята! С вами Кринж. И сегодня... Подождите, что случится. Да. Хочете поселиться у нас в деревне? Пойдемте, я вам экскурсию покажу. Пойдемте. Какой вам дом? Заходите в любой. Я вам буду показывать. Что хотите вот в этом доме? Заходите. Смотрите, вам нравится это все? Этот хотите, да? Кстати, меня зовут Кринж, а вас как? Понятно. Располагайтесь. Хочете? Да. Да. А у вас предметы с собой? Где? Покажите. Сейчас вам небольшой ремонт за попавку. Где? А, эти все два сундука, да? Ну, посмотрим, что у вас есть. Ну, в принципе, можно уже сделать. Тут, панель взяла. Так. Дверь вам поменять или будет такая? А? Вам дверь поменять или будет такая? А тут есть двери. Какую вот эту? Какую вот эту? Ну, пойдемте. Сейчас возьмем ставку дверей. А где ваш дом? Вы напомните мне? А, вот. Угу, пойдемте. Так. Возвращайтесь, я сейчас сделаю и можете идти. Я забыла топор там. Вы можете мне принести? Анна, я сама. Только выйдите. Я топор забыла. Забыл топор. Возьму маленький топор. Сейчас точно спает. Давайте срубим эту дверь мы срубим. Поставим новую. Вот так. Ну как вам здесь? Ступеньки вы можете мне принести? Да, сейчас ступеньки поменяем. Ладно, я сама. Ладно, давайте такие деревянные. Ну не, давайте все. Идите в пул. Ставим вот такую. Намного красивее будет. Вот такая. Теперь заходим внутри. Внутри, мне кажется, вы, наверное, туда не будете доставать, да? Или хотя пусть так. Давайте мы вам уширим стекло. Стеклянную панель принесите, пожалуйста.
нажми щось. Це устав. Це у вас там став відео. Давай на ти. Давайте ускорим такой пространство. Тут тоже ускорим такое пространство. Ускорим такое пространство. Давай быстрее. Все? Спасибо. Мы ускорим сейчас такое пространство. Сюда. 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 Вот такое окно. А вы пока потом приходите, хорошо? Потом приходите. Посмотрите внимательно. И сюда не заглядывайте. Так. Нам нужно самое подстанет. И так есть. Что делаем? Так. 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 Наверное. Так, сейчас мы сначала уточним. Одну полосу уточним. Вторую полосу. Уточним тоже достану. Нет. Вы можете идти потом. Вы можете идти, я бы... Мама! Утеплим так. Утеплим так. Это тоже нужно еще одну. Я с вами вернусь, когда я закончу. Ну вот, я утеплил. Сейчас мы будем тут все обустраивать. Вот так. Чужого тогда не теперь меня. Ну что, ну кровать, просто что кровать. Пошла за кроватью. Пошла за кроватью. Мы сейчас тогда еще
останься. Так, мы поставим, наверное, кровать, наверное, поставим где-то. Еще, наверное, да, поставим кровать где-то. Кровать возьмем. Нет, кровать поставим тут, наверное. Нет, кровать, наверное, поставим. Кровать, наверное, поставим тут. Кровать, наверное, поставим тут. Вот, вот, да. Потом так, тут мы поставим верстачок. Тут поставим аптечку. Поставим мы, наверное, еще один, наверное. Нет, тут мы, наверное, возьму сейчас сюда столика предметы. Так, берем. Это у нас родина минус. Возьмем так, тут мы сделаем столик. Вот, столик. Нет, столик делаем нет. Столик делаем вперед. Не такой. Вперед. Нет. Так. И тут мы, конечно, столик. А, еще и тут можно поставить. Маленький уютный сундук. Тут везде мы должны, чтобы оно будет.
что не случайно. Просто такое такое. Ты не заходи. Не заходи. Не заходи. Я вам тут устроила еще, я тут устроила еще пол под и тут вам тебе ой, этот пол для кто-то нравится, ну вот, ребят, мы сделали ремонт у нового игрока, у нового жителя этой деревни. Ну а мы ложимся спать. Всем пока, ребята.